Я сам будто себя наказал этим непониманием, перестал себе тупо доверять, тебе без устали жаловался на людей. Караван гремел и негодяй потешал себя баснями о воде. Но то были миражи, ты покаяние мою, найди-ка меня скорей. Пустынями верными я кочевал, до песок глотал следы. И не надо быть тут пророком, чтобы понимать суету беды. Сам приволок эти плечо мыслями, выстрелами судьбы. Убивали во мне того бога, что по сути был по воды. Мое тело минут, боли не жалей ты тело минут. Грязными пальцами боли не трожь мою душу недоношенную тело минут. Здесь для тоски вереницами пульса, недоброжелатели точили табу. Я скоротаю те дни, что велела судьба, негодяй.